В поте лица будешь хлеб добывать, приговор Божий навис над Адамом. С дубиной пошел он зверей убивать, чтоб пошикарнее одеть свою даму. Не мог он кормиться энергией света, рыхлил кое-как возле дома делянку. Там первые зерна разбросаны редко, тянут непросохшую жесткую лямку. Вот скота домашней травушку ест, а мне да вырастить нужные злаки. Работа спаситель от лени, мой крест, добытая с потом, приятно и сладко. А если бы мог я питаться, как древо, и пальцы свои погрузив в борозду, энергию высосать для подогрева, как быстро бы сделался жирным распух. Кто нынче не хочет с землей возиться, сидит и журнует на всем дармовом. На шее быка разнесло паразитов, ни шагу не могут шагнуть без рабов. Не более суток задержишь, что съел, и снова от чрева забота подступит. Бездельников ищет рыкающий леп, и будешь искать избавление от скуки. Лень к праздности быстро печалит ладью. Худому всему обучиться несложно. Захочешь чужого, а там и прибьют. Легко побратаешься с дьявольской ложью. Труд и молитва, молитва и труд подвигнут любого на труд раскаяния. А с верой в Христа дни благие придут, готовиться нужно к исходу заранее. Труду неприличный, жалкий невежда. Старейшую заповедь Божью попрал, чужую краюшку краткою режет, не в житницу Божью войдет, а в отвал. 2 июня 2007 года.